всех видеть. 네, 인사드리겠습니다. 고객 성공을 실현하는 초일류 기업 유통회부 애터미에서 전 세계를 무대로 열정적으로 사업을 진행하고 있는 글로벌 영리더 인터내셔널 스폰서 스타마스터 임명한 반가운 마음으로 인사드립니다. Позвольте мне представиться. С искренней радостью приветствую вас. Я Ли Мюн Хан, глобальный лидер, интернациональный спонсор и стар-мастер в компании Atomi, ведущий бизнес по всему миру с целью воплотить в жизнь успех клиентов и стать ведущим центром дистрибьюции. Рад вас видеть. 와우, 통역 굉장히 잘하시네요. 감사합니다. 잘 부탁드리겠습니다. 네. 아, 여러분, 우리는 인생에서 어떤 결정을 내리거나 목표를 세울 때가 있습니다. Дорогие друзья, в жизни каждого из нас бывают моменты, когда мы принимаем важные решения или ставим цели. 네, 그때 우리는 세 가지 단계를 생각해 봐야 됩니다. И тогда нам нужно задуматься о трех вещах. 네, 잘 보이시나요? Да. 네, 바로 what, why, how입니다. 무엇을 왜, 어떻게 할 것인지에 대한 질문입니다. Нам нужно задуматься, что, почему и как. 많은 사람들이 이 세 단계를 깊이 있게 생각하지 않습니다. Многие люди не задумываются об этих трех вещах. 내가 지금 무엇을 하는지 정확하게 알지 못합니다. Они не знают точно, что делают и зачем это. 그걸 왜 해야 하는지도 구체적으로 생각하지 않습니다. Не понимают, для чего это нужно делать. 어떻게 해야 하는지도 고민하지 않는 경우가 많습니다. И не задумываются о том, как должны это сделать. 그래서 오늘 이 시간 여러분들과 함께 진지하게 생각을 보려 합니다. Поэтому сегодня я хочу с вами об этом задуматься. 다들 애터미 사업 때문에 오신 거 맞으시죠? Вы сейчас присутствуете на семинаре, чтобы развивать бизнес Atomi, правда ведь? 네, 오늘 저는 여러분들과 같이 애터미 사업은 무엇이며 왜 해야 하며 어떻게 하는가에 대해서 같이 생각해 보고 싶습니다. Я хочу сегодня поговорить с вами о том, как развивать бизнес Atomi, почему его развивать и что для этого нужно сделать. 네, 먼저 what입니다. 애터미 사업이란 무엇인가요? Первое, что такое бизнес Atomi? 이 what은 모든 시작의 출발점입니다. Вот этот вопрос «что» — это старт, начало любого дела. 사실 애터미 사업이 무엇인지 제대로 알면 이걸 왜 해야 하는지, 어떻게 해야 되는지는 금방 보입니다. На самом деле, если четко знать, что такое бизнес Atomi, то мы сразу можем понять, для чего его нужно развивать и как. 혹시 오늘 줌 미팅 참석하신 분 중에 본사에서 진행하는 세미나에 참석해 보신 분 계신가요? 있으시다면 손 한번 들어주세요. Есть ли здесь среди присутствующих людей участники, которые участвовали в семинарах головного офиса? Тогда поднимите руку, пожалуйста, если вы участвовали в семинарах от головного офиса. 네. 예, 손을 드신 분도 있고 안 드신 분도 계신데요. Вижу руки, кто-то поднял руки, кто-то нет. 네. 우리 애터미에서는 모든 본사에서 진행하는 공식 행사를 사원으로 시작해서 사원으로 끝을 냅니다. Каждое официальное мероприятие компании Atomi начинается и заканчивается девизом компании. 네. 그래서 애터미는 사원으로 시작해서 사원으로 끝나는 회사입니다. Именно поэтому компания Atomi, она сама начинается и заканчивается девизом. 세미나에 처음 참석하시는 분은 이 사원을 통해서 회사의 철학을 처음으로 알게 됩니다. Это делается для того, чтобы новые участники могли понять философию компании. 그리고 애터미 사업자들은 세미나 참석하기 전에 사원을 제창하면서 그 본질을 다시 마음에 새깁니다. А партнеры компании, провозглашая девиз, снова приходят, вспоминают ту самую суть бизнеса и компании. 그래서 세미나가 끝날 때도 사원을 끝으로 현장으로 на갑니다. Поэтому мы и провозглашаем девиз, и далее идем действовать по этому девизу. 사원대로 실천하자는 다짐입니다.
То есть это обещание самому себе, что мы будем жить и развивать бизнес согласно девизу. 그래서 오늘 제가 여러분들께 드린 질문의 답은 모두 다 이 하나로 모입니다. И поэтому ответ на все вопросы, он заложит в одном. 바로 영혼을 소중히 여기며 생각을 경영한다, 믿음에 굳게 서며 겸손히 섬긴다입니다. И именно это значение, этот смысл заложен в девизе, то есть заботиться о душе, создавать видение, 네. следовать вере и служить смирении. 보통은 줌 미팅 하기 전에도 사원으로 시작하는 경우가 많거든요. Обычно, когда мы встречаемся в Zoom, также часто начинаем с девиза. 세미나에 한번 가보신 분들은 해봤겠지만 안 가보신 분들은 한 번도 안 해봤겠네요. А люди, которые уже были на семинарах, я думаю, вы знаете, что это такое, и все провозглашали девиз. Кто не был на семинаре, конечно, вам пока это не знакомо. 혹시 통역자님께서 사원 준비해서 이렇게 좀 안내해 줄 수 있으신가요? 네. 네네, 지금 그럼 할게요. 네. 그럼 네. 우리 다 같이 사원 제창 한번 해보도록 할까요? Давайте тогда мы сейчас все вместе 네. провозгласим девиз. 네. А, 사원 제창 준비를 하면은 오른손을 위로 딱 들어주시면 되세요. Когда мы говорим «приготовились», вам нужно будет поднять правую руку вверх. 사원 시작을 하면은 영혼을 소중히 여기며 생각을 경영한다. 경영한다 해서 손을 올렸다 내려주시고. 근데 저희가 러시아에서는 이제 한 네. 줄씩 해요. 아, 그래요? 이게 네. 나라마다 틀린가 봐. 예, 네. 알아서 해주세요. 네네. 할게요. 네. Давайте тогда я начну, и вы повторяйте за мной. Приготовились. Поднимаем правую руку. Я говорю, а вы повторяйте за мной. Начали. Заботиться о душе. Заботиться о душе. 준비. 네. Создавать видение. Создавать видение. Создавать видение. Следовать вере. Следовать вере. Служить в смирении. Служить в смирении. Ура, ура, ура. Ура, 우라, ура. 우라, 우라. 네, 감사합니다. 네. 네, 그러면 다시 첫 번째 질문으로 들어가서 애터미 사업이 무엇인지 한번 알아보겠습니다. И давайте теперь вернемся к первому вопросу и разберемся, что такое бизнес-атоми. 네, 첫 번째 애터미는 영혼을 소중히 여기는 사업입니다. Первое. Бизнес-атоми– это бизнес, который заботится о душе. 네, 이 정신은 창업자의 이야기에서 출발합니다. Эта история также, этот дух начинается с истории основателя. 예, 애터미를 창업하신 박한길 회장님은 1999년도에 imkorea.com이라는 인터넷 쇼핑몰 사업을 시작했습니다. Председатель, основатель компании Пак Хангиль в 1999 году начал проект imkorea.com, но в то время 네, 그때는 인터넷 인프라가 아직 부족했을 때였습니다. Но в то время инфраструктура в интернете, она была еще слабо развита. 네, ному 빠른 도전이었고 결국 사업은 실패했습니다. Поэтому это было слишком быстрое решение, которое опережало эпоху, поэтому бизнес потерпел неудачу. 네, 그래서 큰 빚을 졌고 건강도 크게 무너졌습니다. Поэтому председатель оказался в больших долгах и серьезно заболел. 의사는 생명을 잃을 수도 있고 오래 살지 못할 것이라고 얘기했습니다. Врачи ему говорили, что жить осталось недолго. 그때 회장님은 이제 곧 죽을 생각을 하면서 이렇게 기도했습니다. И тогда председатель, он как бы готовился к своей смерти и молился таким образом. 하나님, 혹시 한 번의 기회를 허락하신다면 많은 사람을 돕고 많은 사람을 잘 살게 하겠습니다. И он молился, что, Боже, если ты дашь мне еще один шанс выжить, то я помогу многим людям и помогу им жить лучше. 그리고 그 기도한 대로 실천하기 위해서 남은 물건을 아주 저렴하게 나누기 시작했습니다. И он начал свое такое как бы обещание предотвращать в жизнь. То есть он начал раздавать оставшиеся товары почти бесплатно. 처음부터 애터미는 돈을 벌기 위한 일이 아니었습니다. То есть с самого начала Атоми начиналось не для заработка. 사람을 돕고 마음을 나누는 일이었습니다. Это было для того, чтобы помочь людям и поделиться своими добрыми намерениями.
그렇게 시작한 작은 나눔이 사람들의 마음을 움직이기 시작했습니다. И такой вот первый шаг, первая помощь людям ам, начала разжигать сердца людей. 네, 점점 많은 사람들이 모여들기 시작했고, 그게 바로 애터미의 시작이 되었습니다. И так стало собираться больше людей, и это стало началом Атоми. 그래서 첫 번째 사원은 영혼을 소중히 여긴다입니다. Именно поэтому первый принцип, дивизия, гласит заботиться о душе. 그리고 애터미의 경영 목표가 있는데, 그 경영 목표 1번은 고객의 성공입니다. И также у Атоми есть цель, и главная цель компании– это успех клиента. 네, 애터미는 돈을 추구하는 회사가 아닙니다. Атоми не просто зарабатывает деньги. 사람을 소중하게 여기고 또 착한 마음으로 세상을 바꾸려고 합니다. Она заботится о человеке и стремится менять мир в лучшую сторону. 물론 돈은 중요합니다. Конечно, деньги, они важны. 그런데 사실 많은 사람들은 돈보다 더 중요한 게 있다는 것을 다 알고 있습니다. Но многие люди понимают и знают, что есть другие вещи, которые важнее денег. 그리고 돈을 따라간다고 돈을 잡을 수 있는 것도 아닙니다. И также, если мы будем стремиться только к деньгам, это не значит, что мы этого достигнем. 돈은 정직하고 착한 사람들에게 따르게 돼 있습니다. Потому что финансы следуют за добрыми и честными людьми. 정직하고 착한 사람들한테 많은 사람들이 몰려들게 돼 있습니다. Потому что честные и добрые люди, они привлекают людей. 그래서 애터미는 정직하고 선한 것이 최고의 전략이다라는 캐치프레이즈를 가지고 있습니다. И поэтому Атоми говорит, что честность и доброта– это лучшая стратегия. 그래서 제품이 정말 품질과 가격이 정직하고 착합니다. И именно поэтому качество и стоимость также честная и очень приятная. 이 회사를 경영하는 시스템과 본사들이 우리 사업자들을 지원하는 것도 정말 정직하고 착합니다. И также сам головной офис, компания, также действует честно и всегда с мыслями о клиенте. 그리고 애터미 회사의 직원들을 대하는 방식과 애터미 회사의 물건을 납품하는 이 협력업체를 대하는 방식도 정말 정직하고 착합니다. И также как компания относится к своим сотрудникам и как относится к поставщикам, также это показывает доброту и честность председателя и самой компании. 네, 그래서 애터미는 대한민국 정부 및 각 기관에서 또 한국 정부뿐만 아니라 우리가 진출한 법인 내 그 정부에서 무수히 많은 상과 표창을 받았습니다. И именно поэтому компания Atomi также получает множество наград от государства и других учреждений. 오늘 제가 일일이 다 설명하기에는 시간이 부족하니까 여러분들이 한번 각자 찾아보시길 바랍니다. Сегодня, конечно, у меня не хватит времени обо всем этом рассказать, поэтому я вам желаю найти эту информацию и узнать об этом побольше. 네, 이러한 독보적인 성과는 바로 정직하고 착하다라는 애터미의 전략 때문에 가능했습니다. И такой результат был возможен именно благодаря такой стратегии Атоми, честности и доброты. 네, 또 애터미는 한국에서 최근 5년간 가장 많은 기부를 한 기업입니다. И также компания Atomi является компанией одной из крупнейших благотворителей Кореи. 여러분, 한국에 삼성과 현대와 LG 같은 큰 회사가 있는 거 아시죠? Вы знаете, что в Корее есть такие большие компании, как Samsung, Hyundai и LG? 네, 물론 애터미 매출은 그런 회사보다 작지만 기부 비율은 오히려 이런 회사들보다 더 큽니다. Конечно, товарооборот компании Atomi меньше, чем у таких компаний, но доля пожертвований, коэффициент пожертвований, он превышает. 누적 기부액이 1,300억 원이 넘습니다. Общая сумма пожертвований превысила 130 миллиардов вон. 네, 1,300억 원이 얼마 정도 되는 돈인지 여러분들 환율 사이트 가서 한번 검색해 보시기 바랍니다. Я вам желаю перевести
Да, в единицу вашей страны сколько составляет это 130 миллиардов вон. 네, 애터미는 한국에만 기부하는 게 아닙니다. Также Атоми жертвует не только в Корее. 애터미가 한국에서 번 돈은 한국에 기부를 하지만 해외에서 벌어들인 돈은 해외에 기부합니다. А если головной офис находится в Южной Корее, тогда благотворительность происходит в Южной Корее, но филиалы в других странах жертвуют также в своих странах. 또 애터미는 전 세계의 가난하고 굶주린 아이들을 먹이고 교육시키고 치료합니다. Компания помогает также детям по всему миру, кормит, лечит и обучает их. 네, 매년 정말 막대한 금액을 기부하고 있습니다. Каждый год компания жертвует действительно очень большие суммы. 네, 여러분이 애터미 제품을 소비하고 소개하는 일이 바로 이 선한 일에 함께 참여하는 일입니다. И когда вы пользуетесь продуктами Atomi, вы участвуете в этом добром деле. 또 애터미는 절대 품질, 절대 가격으로 소비자에게 이익을 돌려줍니다. И также Atomi возвращает выгоду покупателям через абсолютное качество и абсолютную цену. 네, 다른 데서 사는 것보다 더 좋은 제품을 더 싸게 살 수 있다면 이건 파는 사람보다 사는 사람이 더 이익입니다. Когда мы можем купить продукт отличного качества по более низкой цене, выгода здесь принадлежит не компании, а клиенту. 거기다가 물건을 사고 소개하는 것만으로도 수입을 얻을 수 있다는 것은 굉장히 좋은 일이죠. И также, когда мы можем не только покупать такой продукт, но и рекомендовать его и на этом зарабатывать, то это действительно очень крутое, очень такое дело. 네, 그래서 애터미는 단순히 판매하는 일이 아니라 좋은 정보와 좋은 제품을 나누는 일입니다. Поэтому бизнес Atomi это не о продажах, это бизнес, а, где мы делимся хорошими продуктами и информацией. 네, 또 애터미 사업은 이 사람을 이익의 수단으로 보지 않습니다. И также в Atomi не рассматривает человека в виде выгоды. 내가 성공하는 것보다 내 파트너가 성공하도록 돕는 것입니다. То есть я помогаю моим партнерам, чтобы они добились успеха. 여러분, 임페리얼 마스터가 애터미 최고 직급 이름인 거 아시죠? Вы знаете, что самый высокий уровень в Atomi это Imperial Master. 예, 우리는 I will be imperial 이라고 외치지 않습니다. Мы не кричим, что я стану Imperial Мастером. 우리는 make imperial 이라고 외칩니다. Мы кричим, что мы сделаем Imperial мастеров. 네. 하지만 이런 자세로 일을 하면 내 파트너는 자연스럽게 늘어나고 내 스폰서는 나를 도와주려고 할 것입니다. И если я буду подходить таким образом к бизнесу, то тогда количество партнеров будут увеличиваться, и также от этого буду расти и я. 네, 내가 임페리얼이 되는 것은 아마 자연스러운 결과일 것입니다. То есть это станет такой последовательным результатом, то, что я в итоге стану Imperial мастером. 그런데 나 혼자만 임페리얼 돼야지라는 사람들 주변에는 아무도 따르지 않을 것입니다. Но если человек думает, что только я стану Imperial мастером, то за ним не последуют. 네. 자, 애터미 사업은 무엇인가요? 두 번째, 생각을 경영하는 사업입니다. Второе, что такое бизнес Atomi? Это бизнес, где мы создаем видение. 애터미는 물건만 파는 회사가 아닙니다. Компания Atomi, она не продает только продукт. 생각을 바꾸는 회사입니다. Это компания, которая меняет мышление. 사람의 인생은 생각이 이끕니다. То есть создает нашу жизнь, это именно мышление. 박한길 회장님이 애터미를 시작할 때 사무실을 구할 돈도 없었습니다. Когда председатель Пак Хангиль только начинал строить компанию Atomi, у него не было даже денег на аренду офиса. 280만 원짜리 중고차와 노트북 한 대가 전 재산이었습니다. Всем его имуществом это была подержанная машина в 2 миллиона 800 тысяч вон, ну, примерно $2400, и квартира, которую он также... 그러나
우리 회장님의 머릿속에는 이미 큰 생각이 있었습니다. Но в мышлении, в мыслях председателя уже был большой рисунок, большой план. 초원류 기업 유통의 허브. 그렇게 생각한 것이 오늘의 글로벌 애터미를 만들었습니다. И то, что он думал, да, сделать компанию мирового уровня центром дистрибьюции, сейчас является Atomi. 이 사람의 한계는 내 능력보다 생각의 크기에서 결정됩니다. И нас определяют не наши способности, а наше мышление. 할 수 있을까를 반드시 할 수 있다로 바꾸면 내 환경은 그대로도 인생의 방향이 바뀝니다. Если мы вопрос в голове «смогу ли я» изменим на утверждение, что я точно смогу, тогда даже если ничего в нашей жизни вокруг не изменится, то от изменения мышления поменяется наш результат и наши действия. 네, 저의 경우에는 이 애터미 교육과 세미나가 저의 이런 생각의 전환을 도와줬습니다. И мне в том числе такие семинары Атоми помогли изменить мое мышление. 네, 이게 인생 시나리오라는 건데요. 이게 바로 그 애터미의 핵심 도구입니다. На экране вы сейчас видите мой сценарий жизни, и именно это и является ключевым инструментом в Атоме. 네, 이거는 단순한 종이가 아니라 내가 앞으로 어떤 인생을 살지 그 생각을 눈으로 보는 훈련입니다. Это не просто лист бумаги, а тренировка видеть свое будущее глазами разума. 네, 여러분들과 저의 경험을 나누겠습니다. Я поделюсь с вами своим опытом. 제가 애터미를 만났을 때 저와 저의 가족은 가장 어려운 시기를 보내고 있을 때였습니다. Когда я познакомился с Атоми, был самый трудный период в жизни, моей жизни, моей семьи. 아버지는 파산을 했었고, 정말 가난한 동네에 좁은 집에서 꿈도 희망도 없이 살고 있었습니다. Мой отец разорился, и мы жили в очень бедном районе, в очень маленьком доме, и на тот момент не было ни мечты, ни цели, ни надежды. 저는 샤워를 할 때도 일어서서 샤워를 할 수 없었습니다. И даже когда я принимал душ, я не мог стоя его принимать. 왜냐하면 화장실이 너무 좁아서 이 샤워를 할 때 일어서서 샤워를 하면은 이 물이 나무 문에 다 펴서 곰팡이가 피어 있었습니다. Потому что ванная была очень маленькая, что я не мог встать, иначе вода выльется, от этого появится плесень. 그래서 저는 변기통에 앉아서 이 벽을 마주보고 물이 튀지 않게 조심조심 샤워를 할 수밖에 없었습니다. Поэтому я смотрел на унитаз, сидел в ванной и слегка-слегка поливал себя водой, чтобы вода не разлилась. 그런데 외삼촌의 소개로 제가 애터미를 알게 되었습니다. Но через своего дядю я узнал об Атоме. 네, 우여곡절 끝에 결국 세미나에 참가하게 됩니다. Я, конечно, сначала очень упирался, но в итоге я посетил семинар. 제가 처음 간 애터미 세미나에서 박한길 회장님의 인생 시나리오 강의를 들었습니다. И на первом семинаре, который я посетил, председатель Пак Хангиль читал лекцию о моем жизненном сценарии. 그 강의가 제 생각을 완전히 바꾸어 놓았습니다. И эта лекция полностью изменила мое мышление. 저는 그때 처음으로 제 인생의 설계도를 그리기 시작했습니다. И я тогда впервые начал строить план моей жизни. 네, 난생 처음으로 모델하우스도 가보고 자동차 전시장도 가봤습니다. Я тогда впервые посетил выставку квартир и машин. 그리고 회장님이 시킨 대로 이 한 편의 영화처럼 머릿속에 제 미래 모습을 생생하게 그리기 시작했습니다. И я начал по словам председателю, рисовать в своей голове свою желаемую жизнь, как в фильме. 제 현실은 바뀐 게 아무것도 없었습니다. Но в моей реальной жизни ничего не менялось. 그런데 두 번째 석세스 아카데미를 참석하고 혼자 운전을 하면서 집에 돌아왔던 그 길이 아직도 머리에 생생합니다. Но после второго семинара, когда я один за рулем возвращался домой, эту дорогу я помню четко и до сих пор. 저는 운전을 하면서 미친 사람처럼 소리를 내면서 울었습니다.
Я тогда вел машину и как сумасшедший человек просто плакал в голос. 왜냐하면 이 제가 머릿속에 그린 꿈이 이루어질 거라는 확신이 너무 강력하게 들어서 너무 감사해서 눈물이 났던 것입니다. Потому что тогда у меня было очень сильное чувство того, что моя мечта обязательно сбудется. И из чувства благодарности я просто не мог держать слез. 생각을 바뀌니까 삶이 바뀌기 시작했습니다. Потому что мышление поменялось, и за ним начала меняться и жизнь. 그리고 저는 그때부터 애터미 회사랑 같이 성장을 하면서 이 인생 시나리오에 적었던 것들을 하나둘씩 이루는 삶을 살고 있습니다. И я тогда начал развиваться вместе с компанией Atomi, записывать свой жизненный сценарий, и мой жизненный сценарий начал потихоньку осуществляться. 그래서 애터미는 단순한 유통회사가 아니라 이 생각을 경영하는 사람들의 공동체입니다. Поэтому компания Atomi это не просто дистрибуционная компания, но это сообщество людей, которые заново обучаются создавать видение. 내가 어떤 제품을 쓰느냐보다 더 중요한 거는 내가 어떤 생각을 선택하느냐 하는 겁니다. И чем, то есть важнее выбрать то, что я думаю, важнее выбрать мое мышление, чем продукт, который я буду использовать. 저는 이 애터미 사업은 결국 생각의 싸움이라고 생각합니다. И поэтому я думаю, что в итоге бизнес Atomi это тот бизнес, где борются наши мысли. 부정적인 생각은 버리고 긍정적이고 이 창조적인 생각을 붙드는 사람에게 성공은 반드시 찾아온다고 믿습니다. Человеку, который отбрасывает все негативные мысли, но начинает мыслить позитивно, то к нему, за ним и следует успех. 믿으시는 분들만 끄덕끄덕 해주세요. Люди, кто в это верят, пожалуйста, кивните сейчас головой. 감사합니다. Спасибо. 자, 애터미 사업은 무엇인가요? 세 번째, 믿음에 굳게 서는 사업입니다. Третье, что такое бизнес Atomi? Это бизнес, основанный на вере. 저도 사업 초창기에 어려움이 많았습니다. У меня также в начале моего пути построения бизнеса Atomi было много трудностей. 성공을 꿈꾸지만 그 꿈이 너무 멀리만 느껴질 때가 있었습니다. Были моменты, когда у меня была четкая, ясная цель, но она казалась очень далекой. 세미나에 파트너가 한 명도 오지 않을 때가 많았습니다. Было очень много моментов, когда на семинар не приходило ни одного партнера. 물건은 어쩌다가 사줘도 세미나는 오지 않으려고 했습니다. Потому что даже если они покупали продукт, но они не хотели посещать семинар. 제 파트너는 생기지가 않고 약속은 자주 취소됐습니다. И очень много, когда мы договаривались с партнерами, но встречи отменялись. 그때마다 기운이 빠지고 또 마음이 흔들리기도 했습니다. Тогда, конечно, мне было очень тяжело, я расстраивался. 근데 그때 저는 자동차의 이 고장난 내비게이션 위에 인생 시나리오를 붙여두었습니다. Но тогда в своей машине, на сломанном навигаторе, я приклеил мой жизненный сценарий. 그래서 힘이 없을 때마다 그 종이를 봤습니다. Поэтому всякий раз, когда у меня не было сил, я смотрел на этот лист. 그러면서 미래의 나를 떠올리면서, 아, 그래, 내가 5년 뒤에 이런 삶을 살고 있을 거야. 힘내자. 그러고 다시 일어섰습니다. Я начал представлять себя в будущем, что через 5 лет я буду таким человеком, и я снова вставал и снова шел вперед. 마음은 답답하지만 다시 웃으면서 고객을 만났습니다. Конечно, в душе мне было тяжело, но я снова улыбался и шел навстречу с клиентами, потребителями. 거기 적힌 나와의 약속을 지키기 위해서 한 걸음씩 앞으로 나갔습니다. Для того, чтобы исполнить обещание, которое я дал сам себе, я продолжал делать шаг за шагом. 믿음은 결과를 믿는 게 아니라 방향을 믿는 겁니다. Когда мы верим или когда мы надеемся на что-то, мы верим не в результат, а в направление. 결과가 지금 보이지 않더라도 올바른 방향으로 가면은 열매가 맺히게 돼 있습니다. Потому что даже если мы не видим результат на данный момент, то если мы идем в правильном направлении, то хороший результат последует сам собой. 그때 제가 살던 동네에 신도시가 생기고 있었습니다.
Тогда в районе, где я жил, начал обустраиваться новый город. 그때 제 꿈은 그 신도시에 새로 지을 예정인 최고급 아파트에 살고 싶었습니다. И тогда я очень хотел жить в апартаментах, которые только-только строились в новом городе. 그 아파트를 제 인생 시나리오로 적었고, 그걸 눈으로 확인하기 위해서 모델하우스에 자주 방문했습니다. Я записал эти апартаменты, свой жизненный сценарий, и каждый раз ходил смотреть на проект этого дома. 집에서 바다가 보이는 모든 것이 완벽한 아파트였습니다. Это были действительно идеальные апартаменты, с окна которого открывался вид на море. 그 당시 제가 살고 있던 곳과는 아예 비교가 안 되는 곳이었습니다. Это было то место, то есть мой дом на тот момент было совершенно невозможно сравнить с тем, о котором я мечтал. 그때 나는 총각이었지만 언젠가 애터미에서 예쁜 여자를 만나서 결혼하게 될 거라고 믿었습니다. Я тогда был не женат, но я твердо верил, что когда-нибудь я встречу девушку в Атоме и женюсь. 그리고 언젠가 그 아파트에 살게 될 거야, 이렇게 믿었습니다. И я верил, что когда-нибудь я буду жить в тех апартаментах. 그리고 그 고층 아파트의 건축이 시작되고 이게 한 층 한 층 올라갈 때마다 저는 일부러 그 공사 현장을 보기 위해서 먼 길을 돌아서 가기도 했습니다. И когда начал строиться этот дом, он строился этаж за этажом, и специально, чтобы посмотреть, как строится дом, я всегда выбирал путь, несмотря на то, что он был дальше, но всегда шел мимо него. 그 집이 내 집이라고 생각했기 때문에 저 건물이 올라가는 만큼 나도 빨리빨리 성장해야겠다고 생각했습니다. Потому что я думал, что там мой дом, я буду владельцем этой квартиры. И также каждый раз, когда я видел, что строится новый этаж, я также думал, что я должен также быстрее добиться успеха. 네, 그 믿음으로 하루하루 견디다 보니까 어느새 저는 정말 애터미에서 제 아내를 만나 결혼도 하게 되고 그 동네에서 제일 좋은 그 신축 아파트에 살게 되었습니다. И таким образом, развивая свой бизнес Атоми, веря в это и делая каждый раз шаг за шагом, сейчас на данный момент я встретил прекрасную девушку в Атоме, женился на ней и живу в этих самых апартаментах. 제가 힘들 때도 애터미 사업을 계속 해나갈 수 있었던 이유가 있습니다. Есть причина, по которой даже в самые тяжелые времена я продолжал строить бизнес Атоми. 이 회사 자체가 믿을 만하기 때문입니다. Потому что сама компания, она показывает, что ей можно доверять. 애터미는 무차입 경영을 합니다. 빚이 없습니다. У Атоми нет ни одного долга. 대한민국의 모든 유통회사 중에서 이 재무적으로 안정성 1위입니다. То есть среди всех компаний в Корее она самая финансово стабильная компания. 이 세상에는 정말 많은 회사들이 생겨나고 사라집니다. В этом мире очень большое количество компаний открываются и закрываются. 그런데 애터미는 어느 회사보다 정직하고 탄탄한 시스템을 가지고 있습니다. Но у Atomi есть система, которая отличает ее от другой компании. Эта система очень крепкая и честная. 그리고 재정이 매우 안정적입니다. И также спрос постоянен. 그래서 회사는 절대 무너지지 않기 때문에 나만 흔들리지 않으면 됩니다. Поэтому компания ни в коем случае не обанкротится. Поэтому здесь достаточно мне не сдаться. 또한 제품이 정말 좋고 가격이 정말 저렴합니다. Также продукция очень хорошего качества и по очень доступной цене. 그리고 누구나 다 쓰는 생필품입니다. Также это товар ежедневного использования, который пользуется каждый человек. 전쟁 중에도 쓸 수밖에 없는 생필품입니다. Это те продукты, которые мы используем, даже если настанет война. 저는 많은 사람들이 이 애터미의 품질과 가격을 결국 인정할 것이라고 믿었습니다. И я верил, что все люди, они в итоге признают и поймут это абсолютное качество и абсолютную цену продуктов Atomi. 이 하나의 제품에 반한 소비자는 다른 제품도 찾고 또 계속 반복 구매를 합니다. Потому что человек, попробовав продукт однажды, он начнет искать его дальше, использовать его дальше.
그래서 애터미에서는 안전한 시스템 소득을 만들 수가 있습니다. И поэтому в компании Atomi можно создать стабильный заработок. 저는 지금 제가 얼굴도 이름도 모르는 수많은 소비자들로 인해서 연금처럼 수당을 받고 있습니다. Сейчас я, благодаря партнерам, которых я даже не знаю и не видел, имею стабильный пенсионный, то есть системный доход. 제가 직접 팔지 않더라도 전 세계에서 소비가 이루어지고 매출이 일어납니다. Даже если я сам не продаю, по всему миру происходят покупки. 여러분, 믿는 거는 감정이 아닙니다. 이거는 내 사실에 근거한 확신입니다. А, Вера, надежда, да, то, что мы верим, она должна формироваться, мы должны верить, твердо верить в нее. 애터미는 여러분이 믿고 인생을 세워도 되는 그런 회사입니다. И компания Atomi, это та компания, на которой можно строить свою жизнь. 네, 애터미 사업은 무엇인가요? 네 번째, 겸손히 섬기는 사업입니다. Четвертое, что такое бизнес Atomi? Это бизнес, где мы служим в смирении. 여기서 한 사람을 다시 말하고 싶습니다. 바로 박한길 회장님입니다. И здесь я хочу снова упомянуть одного человека, это председателя компании Пак Хангиль. 회장님은 평생 써도 모자라지 않을 만큼의 부를 이루셨습니다. Председатель Пак Хангиль построил себе огромное финансовое достояние. 우리들 중에 제일 부자입니다. Среди нас он самый богатый человек. 임페리얼보다 부자입니다. Он богаче империал мастеров. 그런데 저는 임페리얼이 되고 싶지 회장님이 되고 싶진 않습니다. Но я хочу стать империал мастером, не председателем. 왜냐하면 회장님은 지금 그 누구보다 열심히 일하고 계십니다. Потому что председатель Пак Хангиль, он трудится с полной отдачей, намного активнее любого человека. 지금 70이 넘은 나이에도 전 세계를 다니며 직강을 하고 계십니다. Ему сейчас больше 70 лет, но он ездит по всему миру и проводит свои лекции. 지금도 한국에서 한 달에 여러 번씩 연수와 세미나를 직접 진행하십니다. И сейчас также, даже в Корее, несколько раз в месяц он проводит семинары обучения. 네, 불과 열흘 전의 일을 말씀드릴게요. Расскажу, что было 10 дней назад. 제가 파트너들과 속리산 포레스트 연수원에서 1박 2일 세미나에 참석했습니다. Я со своими партнерами принял участие в Songnisan Forest. 회장님은 미국 일정 마치고 아직 시차도 적응이 안 됐는데 바로 강의에 투입되셨습니다. Тогда председатель только вернулся из Америки, он даже не перенастроился на новое время, но сразу провел семинар. 첫째 날 저녁 강의 때 목소리가 많이 잠겨 있어서 저는 어디가 아프신 줄 알았습니다. И в первый вечер на лекции у него был еще такой тяжелый голос, поэтому я подумал, что он заболел. 네, 그런데도 열정적으로 강의하셨습니다. Но несмотря на это, он с полным воодушевлением проводил лекции. 그런데 다음 날 오후에는 목소리가 훨씬 좋아지고 훨씬 활기가 넘쳐 보이셨습니다. И на следующий день, ближе к вечеру, голос уже больше восстановился, и он был уже более энергичным. 알고 보니까 전날 강의하시기 전에 거의 못 주무시고 잠깐이라도 쉬려고 30분만 눈을 붙이셨는데 알람을 못 들을 정도로 아주 깊은 잠에 빠졌다고 합니다. И после я узнал, что вот прошлым вечером на лекции, перед лекцией он, оказывается, почти не спал, он не смог поспать, он поспал только 30 минут, поставил будильник, и то это был такой очень глубокий сон, что будильник даже не смог услышать. 강의 시간이 다 됐는데도 회장님이 등장하지 않으니까 직원이 숙소문을 따가지고 들어와서 억지로 깨워서 잠도 다 안 깼는데 바로 강의에 투입되셨다고 했습니다. И также я потом узнал, что вот настало время лекции председателя, но он все никак не выходил, и сотрудник быстро-быстро пошла к нему, обнаружила, что он спит, разбудила его и позвала на сцену.
그래서 전날에 저녁에 그렇게 목소리가 잠겨 있었던 것입니다. Именно поэтому в тот вечер на лекции вот у него был такой тяжелый голос. 아니, 회사의 최고 경영자가 왜 이렇게까지 할까요? Но почему председатель, самый высокий человек компании, да, настолько себя жертвует ради лекции? 네, 이유는 하나입니다. 이 Причина, причина одна, 회원 한 사람 한 사람을 진심으로 생각하기 때문입니다. потому что он искренне относится к каждому участнику. 회장님이 그렇게 하지 않아도 우리 회사는 잘 굴러갑니다. Даже если председатель так активно не будет участвовать, компания сама отлично работает. 그러나 그 현장의 간절함을 알기 때문에 회장님은 조금이라도 더 돕고자 하시는 겁니다. Но председатель знает, как люди на семинарах, как они приходят с искренним сердцем, поэтому хочет помочь участникам. 제가 그 모습을 보면서 저도 다짐했습니다. 절대 교만해지지 말자. И я, видя такой образ председателя, для себя еще раз решил, что ни в коем случае нельзя гордиться. 그리고 리더는 회장님처럼 저렇게 섬기는 자리다. И лидер– это то место, это тот человек, который как председатель жертвует собой. 이런 겸손은 우리 마케팅 플랜에도 담겨 있습니다. И эта жертвенность, эта скромность, она также проявляется в маркетинг-плане. 애터미는 무한 단계 글로벌 원 마케팅입니다. Маркетинг-план Atomi состоит также из бесконечного шага и глобального единого маркетинга. 내가 아무리 잘나고 똑똑하고 뛰어나도 내 아래에 훌륭한 리더가 없으면 성공할 수가 없습니다. Если даже я буду каким-то умным, талантливым человеком, но если подо мной не будет партнера, я не добьюсь успеха. 반대로 내가 말도 못하고 능력도 없고 돈도 없고 아무리 부족해도 내 아래에 훌륭한 리더가 많이 나오면 성공합니다. Но если я буду недостаточно умен, недостаточно талантлив, недостаточно там богат, но если подо мной выйдет такой активный партнер, то я добьюсь успеха. 제 아내는 지금 열심히 여행짐을 싸고 있습니다. Моя супруга сейчас активно собирает чемодан в путешествие. 내일 처음으로 제 아내가 우즈베키스탄에 방문합니다. Моя супруга завтра впервые летит в Узбекистан. 혹시 제 파트너분들도 계신가요? Интересно, присутствуют ли здесь сейчас мои партнеры? Да, конечно. И Тео, 예, 반갑습니다. рад вас видеть. 그곳에는 지금 3년 전부터 열정적으로 뛰는 파트너분들이 계십니다. Сейчас в том месте, да, 3 года назад начал активно строить свой бизнес мой партнер. 그분들 덕분에 우리가 스타마스터가 되었습니다. И благодаря тем людям мы сейчас смогли стать мастерами. 우즈베키스탄에서 샤론 로즈 마스터가 2분 나오셨습니다. В Узбекистане вышло 2 мастера Шаронской розы. 근데 우리는 한 번도 그분들을 직접 만나지 못했습니다. Очень Но хорошо. мы ни разу не смогли увидеть лично этих людей. 그런데도 함께 성장했습니다. Но мы все равно вместе развивались. 여러분 생각해 보세요. 그분들이 제 덕분에 성공한 게 아닙니다. Подумайте также, эти люди, они не добились успеха благодаря мне, 제가 그분들 덕분에 성공했습니다. а я благодаря этим людям добился успеха. 그런데 제가 감히 어떻게 교만할 수가 있죠? И как тогда я могу возгордиться? 그래서 이번에 우즈베키스탄 방문은 제 성공을 위한 출장이 아닙니다. И поэтому эта поездка в Узбекистан, она не как командировка для моего роста в бизнесе. 제가 여기까지 올 수 있었던 은혜와 감사에 대한 보답의 여행입니다. Но это путешествие, где я хочу поблагодарить и отдать, поделиться этой благодарностью. 그분들을 가르치러 가는 게 아니라 그분들을 섬기고 돕기 위해서 가는 것입니다. Я лечу не для того, чтобы помочь или обучить этих людей, но для того, чтобы послужить им. 이 애터미 사업을 하다 보면 교만한 사람은 오히려 성공하지 못하는 경우가 많습니다.
В атоме, в бизнесе атоме, наоборот, если человек возгордится, то он не сможет добиться успеха. 그들은 이렇게 말합니다. 나는 문제가 없는데 회사가 문제야. И как они говорят, во мне нет проблем, это проблема в компании. 내가 얼마나 잘난 사람인데 나를 무시하면 안 되지. И они говорят, что я такой хороший, великий человек, меня нельзя игнорировать или пренебрегать мной. 네, 그런데 그것은 사실이 아닙니다. Но это неправда. 여러분 한번 얘기를 들어보세요. 이 대한민국은 70년 전에 전 세계에서 두 번째로 가난했습니다. И также, смотрите, Южная Корея 70 лет назад, она была второй самой бедной страной в мире. 그런 나라가 짧은 시간에 지금 세계 10위 경제 대국이 되었습니다. И такая страна за короткий период вошла в десятку развитых стран. 왜냐하면 눈부신 성장을 하고 이 수출을 하는 기업들이 많이 생겼기 때문입니다. И это благодаря тому, что появилось много компаний экспортных. 그런데 그런 대한민국에서도 개인이 회사를 세워서 10년 만에 1조 원을 달성한 기업은 애터미가 유일합니다. Но и среди всех этих компаний за такой короткий период времени только компания Atomi смогла достигнуть 1 миллиарда вон по продажам. 지금은 대한민국의 모든 유통회사 중에 수출 1위 기업입니다. Сейчас компания Atomi в Корее среди всех дистрибьюторских компаний стоит на первом месте. 대기업들을 다 이겼습니다. Компания Atomi опередила все большие компании. 이거는 단순한 성공이 아니라 기적 중의 기적입니다. И это не просто успех, это настоящее чудо. 이런 회사를 만나고도 성공 못한 거는 회사가 문제가 아니라 내 마음의 교만이 문제입니다. И если вы встретили такую компанию и не можете добиться успеха, то это не проблема в самой компании, это проблема в моей гордости. 겸손한 사람은 현실을 인정하고 배우려고 합니다. Потому что скромные люди, они признают реальность и готовы изучать что-то новое. 그런데 교만한 사람은 과거 생각만 하면서 자기 생각에 갇혀 있습니다. Но гордый человек думает только о прошлом и думает только о о себе. 그리고 우리가 겸손해야 되는 또 하나의 유형가 있는데 바로 승수의 법칙입니다. И также есть еще одна причина, почему мы должны быть скромными. 여러분, 종이를 50번 접으면 이 두께가 달까지 닿는다고 합니다. Говорят, что если бумагу сложить 50 раз, то ее ширина дойдет до Луны. 사람의 머리로는 이게 체감하기가 어렵습니다. И на самом деле это очень сложно представить человеческим мышлением. 그런데 애터미의 무한 단계 글로벌 원 마케팅은 이러한 승수의 법칙을 현실에서 만들어냅니다. Но пункты в маркетинг-плане, такие как бесконечный шаг и глобальный единый маркетинг, они превращают это в реальность. 내가 소비자 한 명을 만들고 그 소비자가 또 한 명을 만들고 이런 단순한 복제가 계속 이어지면 결과는 상상할 수 없을 정도로 커집니다. Если я приглашаю одного потребителя, этот потребитель приглашает второго, второй потребитель приглашает третьего, то и таким образом, если будет происходить бесконечная дубликация, то результат нас очень сильно удивит. 이거는 단순한 이론이 아니라 지금 애터미에서 실제로 일어나고 있는 현실입니다. И это не просто теория, но это действительно сейчас происходит в жизни. 겸손한 사람은 이 눈앞의 작은 일에 최선을 다하고 이 결과를 빨리 판단하지 않습니다. 다시 한번. 겸손한 사람은 눈앞에 있는 작은 일에도 최선을 다하고 이런 결과에 대해서 빨리 판단하지 않습니다. Скромный человек, он подходит
любое даже маленькое дело он делает от всего сердца, и он не заостряет внимание на результате. 지금 내가 소비자를 만나서 화장품을 발라주고 칫솔 치약에 대해 설명하는 게 보잘것없이 느껴질 수도 있습니다. Конечно, сейчас для меня это может казаться чем-то очень ам, таким маленьким делом, что я просто встречаюсь с потребителями, рассказываю о там зубной пасте, зубной щетке, провожу мастер-классы. 네, 그런데 Ну, 겸손한 사람은 이게 뭐 대단하겠어요? 이렇게 생각하지 않고 아주 작은 씨앗 하나도 정성껏 심습니다. Но скромные люди, они не думают, что это какое-то дело, недостойное меня. Они к каждому делу относятся со всем сердцем. И каждое маленькое зерно также сажают с любовью. 그리고 시간이 지나면은 그 씨앗이 커져서 자기도 깜짝 놀랄 만한 큰 나무로 자라나는 것입니다. И каждое такое зерно, оно через какое-то время приносит плоды. 이게 바로 애터미의 기적이 일어나는 원리입니다. И именно в этом заключается принцип, 그래서 приносит, 대단한, 예, который приносит чудо компании Atomi. 그래서 대단한 능력보다 겸손한 마음이 더 강력한 이유입니다. И поэтому, чем какие-то великие таланты или ум, то намного важнее иметь скромность. 혹시 여기 졸자야 총장님 산하분들도 계시나요? Присутствуют ли здесь люди, партнеры со структуры Royal Master 아, 그 Zolzai? 통역가님한테 물어본 건데. 좀 몰라요. 그 몰라요? 물어본 사람, 몰라요? 네. 네. 혹시 졸자야 총장님 아시는 분 있나면 손 한번 Есть 들어주세요. ли здесь люди, которые знают Royal Master Зользая из Монголии? 없네요. 예, 몽골 분들도 들어온 줄 알았는데. 네. 일단 하나 보여드릴게요. 제가 사진 하나 보여드릴게요. Покажу вам одну фотографию. 네. 저, 어, 사진 보이시죠? 예. 요게, 2022년 1월 달, 그러니까 지금 3년 전 사진이에요. Эта фотография была сделана в 2022 году в январе, то есть 3 года назад. 네. 지금 제 아내가, 졸자야 총장님과 같이 줌 미팅을 하고 있는 모습입니다. И на этой фотографии моя супруга вместе с Royal мастером Джользая проводят зум-встречу. 그때 당시에 아무 직급이 없으셨어요. 에이전트셨어요. На тот момент она не имела ни одного уровня в Атоме, она была агентом. 예, 그런데, 그때가 첫 줌 미팅이었습니다. И тогда была первая зум-встреча. 제 아내가 강의를 했고, 3년이 지났습니다. Тогда моя супруга, она проводила лекцию, и сейчас прошло 3 года. 그 졸자야 로얄 마스터님이 저희보다 직급이 높아지셨어요. И сейчас Джольджая, да, у нее, она имеет ранг Royal Мастера, который выше, чем мой. 첫 줌 미팅 할 때 몇 명 없이 시작했는데 벌써 이렇게 엄청나게 성장을 한 겁니다. То есть тогда на первой зум-встрече у нее не было ничего, но смотрите, к какому результату она пришла сейчас. 그래서 애터미는 항상 겸손해야 됩니다. Поэтому в Атоме надо всегда иметь скромность, быть скромным. 네. 이제까지 애터미 사업이 무엇인지 알아봤습니다. Мы сейчас узнали, что такое бизнес Атоми. 네, 그렇다면 애터미 사업을 왜 해야 되는지 why 애터미는 쉽게 나옵니다. И теперь второй вопрос. Почему Атоми? 우리가 애터미 사업을 해야 되는 이유는 첫째, 영혼을 소중히 여기는 사업이기 때문입니다. Первая причина, потому что бизнес Атоми это бизнес, где можно заботиться о душе. 우리가 돈을 버는 이유는 돈 자체가 목적이 아닙니다. Причина, по которой мы хотим зарабатывать большие деньги, является не в самих деньгах. 내 사랑하는 가족과 친척과 친구들을 위해서입니다. Мы это делаем для того, чтобы позаботиться о нашей семье и друзьях. 그럼 단순히 돈만 벌어오라고 하는 회사보다, 물건만 많이 팔기 원하는 회사보다, 이 사람이 소중하다는 철학을 실천하는 회사와 함께 해야 합니다. И тогда, конечно же, нам стоит выбирать ту компанию, не
которая ставит себе цель только продажи, не которая хочет больше просто продать продукции, а та, которая заботится о каждом человеке. 애터미는 영혼과 사람을 귀하게 여기는 일을 하는 회사입니다. И компания Atomi является такой компанией, которая заботится о каждом человеке, о каждой душе. 애터미 사업을 해야 되는 이유 둘째는 생각을 경영하는 일이기 때문입니다. И вторая причина, почему стоит выбирать бизнес Atomi, потому что это бизнес, который учит управлять своими мыслями. 그런데 혼자서 생각 경영하는 거 그렇게 쉽지 않습니다. Но самому в одиночку менять мышление, создавать видение, это очень трудно. 저는 지금까지 인생 시나리오 강의를 100번은 들었는데 들을 때마다 새로운 깨달음을 얻습니다. Я сейчас лекцию о жизненном сценарии слушал более 100 раз, но каждый раз, когда я слышу что-то новое. 그리고 이 사업을 하다 보면 이 파트너와 스폰서와 함께 인생 시나리오를 적을 때가 많은데 그러면서 이 생각을 경영하는 습관을 게을리 하지 않게 됩니다. И также очень часто мы заполняем жизненный сценарий совместно с партнерами, либо со спонсором, и эта привычка позволяет нам не отлынивать от этого, а постоянно развивать наши мысли. 애터미 사업을 왜 해야 되냐? 세 번째, 믿음에 굳게 설 수 있기 때문입니다. Третья причина, почему стоит выбирать бизнес Atomi, потому что это бизнес, где можно укрепить свою веру. 지금 AI 시대가 왔습니다. 그래서 세상이 굉장히 빠르게 변하고 있습니다. Сейчас активно развивается искусственный интеллект, поэтому мир стремительно меняется. 이럴 때일수록 변하지 않는 것을 붙잡아야 합니다. И в такое время мы должны держаться за то, что не меняется. 사람은 언제나 생필품을 쓸 수밖에 없고 이 사람과 사람의 연결은 어떤 시대에도 계속될 수밖에 없습니다. Человек всегда будет использовать продукты ежедневного спроса, и взаимоотношения между людьми это будет в любую эпоху. 그리고 애터미는 빚이 없이 운영되는 무차입 경영 회사입니다. И также это компания, которая не имеет финансовых долгов. 그래서 절대 무너지지가 않습니다. Поэтому она ни в коем случае не обанкротится. 또 절대 품질, 절대 가격으로 소비자들이 떠나지 않습니다. И также благодаря абсолютной цене и абсолютному качеству потребители никогда не уйдут. 이러한 튼튼한 시스템 위에서 우리는 믿음을 가지고 꾸준히 앞으로 나가기만 하면 됩니다. И в такой выстроенной системе нам достаточно крепко стоять в своей вере и идти вперед. 오늘 여기 참석하신 여러분 모두 다 이 애터미를 통해서 안정된 미래를 만들 수가 있습니다. И каждый присутствующий здесь человек благодаря Атоме сможет создать свое стабильное будущее. 애터미를 왜 해야 되는가? 네 번째는 겸손히 섬길 수 있기 때문입니다. Четвертая причина, почему стоит выбирать бизнес Атоме, потому что это бизнес, где можно служить в смирении. 이 사업은 경쟁보다 협력하는 것을 그리고 나한테 이득이 되는 것보다 사람을 더 중요하게 생각합니다. Этот бизнес выстраивается не на соревновании с друг другом, а на взаимослаженной работе. Также не на личной выгоде, но на успехе другого человека. 내가 성공하려면 파트너가 먼저 성공해야 합니다. Чтобы я добился успеха, сначала мой партнер должен добиться успеха. 그래서 애터미를 하다 보면은 자연스럽게 겸손한 걸 배우게 됩니다. Поэтому в бизнесе Atomi мы естественным путем привыкаем быть смиренным. 그렇게 겸손히 쌓여 나가면 정말 좋은 사람들과 오래 함께 할 수 있는 진짜 리더가 됩니다. И если мы будем служить в смирении, то мы сможем привлечь очень много хороших людей и действительно в течение долгого времени выстраивать с ними хорошие взаимоотношения. 그래서 여러분들 애터미 사업을 하다 보면 정말 좋은 친구, 진짜 인품 있는 동료들을 많이 만나게 됩니다. Поэтому, выстраивая свой бизнес Atomi, вы можете встретить большое количество хороших людей. 그런 좋은 사람들 덕분에 우리 인생이 더욱더 풍성해집니다. И благодаря таким хорошим людям наша жизнь наполняется. 자, 그럼 마지막 하우입니다. 애터미 사업은 어떻게 해야 될까요? И последнее, как нужно вести бизнес Atomi.
역시 사운대로 하면 됩니다. И здесь тоже нам нужно придерживаться девиза. 첫째, 영혼을 소중히 여기며 Первое, 네, первое заботиться о душе. 네, 사람을 단순한 소비자나 내 성공을 위한 수단으로 대하지 말고 То есть не использовать человека как инструмент, 그들의 삶을 진심으로 아끼고 돕는 마음으로 일해야 됩니다. но мы должны выстраивать свой бизнес, где мы искренне заботимся о каждом человеке. 둘째, 생각을 경영하며입니다. Второе, создавать видение. 이 매일마다 인생 시나리오를 바라보고 긍정적인 생각으로 나와 파트너의 비전을 함께 그려나가야 됩니다. Каждый день нужно смотреть в свой жизненный сценарий и выстраивать, рисовать будущее как свое, так и своих партнеров. 셋째, 믿음에 굳게 서며입니다. Третье– это следовать вере. 당장의 눈에 보이는 결과보다 과정을 믿어야 됩니다. Нужно верить не в те результаты, которые мы можем видеть сейчас глазами, но верить в процесс. 지금 당장 눈에 보이지 않아도 꿋꿋이 앞으로 나가야 됩니다. Даже если мы сейчас этого не видим, мы должны шаг за шагом следовать вперед. 이 회사와 시스템을 믿고 나 자신의 약속을 지켜나가야 됩니다. Мы должны верить в компанию, верить в системе и следовать своему обещанию, которое я дал сам себе. 네, 마지막 넷째는 겸손히 섬긴다입니다. И четвертое– это служить в смирении. 애터미에서 리더가 되는 거는 위에 서는 게 아니라 아래서 바치는 것입니다. Лидер в бизнесе Atomi– это не тот человек, который стоит на самом верху, но это тот человек, который внизу поддерживает. 내가 성공하는 게 아니라 파트너의 성공을 먼저 이루어줄 때 하나님도 회사도 사람도 나를 세워줍니다. И в тот момент, когда успех партнера выходит вперед, чем мой личный успех, то и компания, и люди, все выстраивается таким образом, чтобы меня как бы проталкивает вперед. 네, 오늘 우리는 이 애터미 사업이 무엇이고 왜 해야 되고 어떻게 해야 되는지를 함께 나누었습니다. Мы сегодня с вами поговорили о том, что такое бизнес Atomi, как вести этот бизнес Atomi и почему его стоит развивать. 그런데 그 답이 결국 한 가지입니다. Но в итоге ответ на все эти вопросы один. 영혼을 소중히 여기며 생각을 경영하고 믿음에 굳게 서며 겸손히 섬기는 것. 이 네 가지가 애터미의 사원이고 우리가 걸어가야 될 길입니다. Заботиться о душе, создавать видение, следовать вере, служить в смирении. Это девиз компании. И это то, по какому принципу мы должны идти вперед. 이 사원은 단순히 우리가 구호 외치는 게 아니라 이 회사랑 내 사업을 세우고 지탱하게 하는 큰 정신의 기둥입니다. Это не просто девиз, но это слова, это дух, на котором построена и стоит вся компания. 우리가 사원을 제창할 때마다 그걸 단순히 외치는 게 아니라 다짐하고 선언하고 약속한다는 것을 잊지 않았으면 좋겠습니다. И я желаю, чтобы всякий раз, когда вы произносите девиз, чтобы вы не забывали, что это не просто слова, но это обещание самому себе. 네, 이상 함께 해주셔서 감사합니다. 스타마스터 이명환이었습니다. Я благодарю вас за внимание. С вами был Стармастер Ли Мёнхан. 감사합니다. Всем спасибо большое. Очень была лекция, я думала, тронула сердца многих. Давайте поаплодируем Стармастеру. Если у вас есть вопросы, вы также можете их задать. Можете либо спросить, либо написать в комментариях. Если вопросов нет, мы с вами встречаемся на следующей неделе. Также я хочу сделать объявление, что не забывайте заходить пораньше, для того, чтобы не упустить начало лекции. И также приглашайте ваших партнеров, потребителей
каждый понедельник на глобальный семинар.